Да что они сделают? Ну, что ты это, это парняка, не еще? Сидите оно в речку, не, не суетите. Э. то они еще даже не понимают, откуда сейчас грозит э, быть сбитыми их ракеты. Нам никакое атомное оружие не нужно для окончательной победы. Неприятно. Ну, я считаю, это не мужик. Гоня, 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 гоня! Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий розбір російської пропаганди їхнього і псов, кидів і брехні. Ви не забувайте на старті бути нашим головним співучасником інформаційної. Війни проти росіян допомагайте нам відбивати все те, що вони наговорили проти нас. Ставте свій і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Так ми залежні, так ми не можемо щоденно не дивитися, не слухати і не аналізувати, тому що те, що кажуть росіяни, по перше, це брехня. А по друге вони обов'язково там спалюються і розказують про свої майбутні плани. Тож ми вимушено їх аналізуємо, записуємо і розбираємо. Але те, що вони навалили, наговорили сьогодні, шукує навіть нас, людей із величезним досвідом і залізними нервами. Сидите оно в речку, не, не суетите. Речку. Да, вон чуть, чуть чайку не убьет. О, еще летит двухонько. Да что это? Успокойтесь там, истерику развели. Эй!

тайғызты бля тайғызтайғыз ол жерде тайғыз Королі пропаганди сьогодні, звісно, теж вийшли на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два года его розповідають про том, як весь світ с ними бореться, а вон два года перемагають. Только результат, як то сказал Классик, все же таки на табло. Мы сейчас будем делать официальное заявление на этот счет. Мировое сообщество должно понять, кого оно воспитало. Я сейчас говорю о мировом сообществе Запада. Воспитали они террористическую газину, которая уничтожает все. она, она уничтожает. И гражданское население уже без разбора и свое и сопредельных стран и территорий. Гражданскую инфраструктуру изничтожает мирную жизнь как таковую. Нужно просто народам э, стран Евросоюза задать вопрос прямой своим правительствам. А кому вы поставляете, причем бесконтрольно, э, такое количество вооружений и денег? И что будет дальше? А ведь министры иностранных дел арабских стран и стран Персидского залива уже дают ответ на этот вопрос. Они говорят о том, что именно Европа, Западная Европа, станет будущим поставщиком международного терроризма. но в этом случае система глубоко эшелонированной обороны, именно противовоздушная, она постепенно создается. И она делается таким образом, о которой противник даже не догадывается. Если он там рассказывает о и том... Хорошо, что, что не догадывается. Да, так и должно быть. Они там думают, что если они одну или две РЛС-ки там попали в них, и это уже там радуется, прыгает, что они теперь достигли цели, то они еще даже не понимают, откуда сейчас грозит э, быть сбитыми их ракеты. Вот. И вот эта система противовоздушной обороны, которая состоит из нескольких слоев и не только на земле, она работает достаточно эффективно. И чем дальше, чем больше они будут давать таких ракет, как Штормы, или Хаймерсы, или Атомаксы, тем больше наши, они потеряют средств и возможности бороться с нами. Это ничем им не поможет. Да, это хлопотно, да, это как бы приносит определенные ну, тревоги, но мы настроены решительно, и люди понимают, что с этим злом мы справимся, и Россия не отступит никогда. В этот список автоматически, учитывая э, наше региональное законодательство, попадают все те, кто хотя бы какое-то участие принимал в финансировании или поддержке агрессии против Херсонской области и против Российской Федерации. Вот все. Потому что э, неосознанно это никто не делал. Все делали тех, кто финансировал, осознанно. И поэтому большая часть собственности, которая находится на территории Херсонской области, э, уже сейчас формально и юридически является государственной собственностью Херсонской области. И для того, чтобы подтвердить и вернуть себе свое имущество, всем тем и олигархам, и не только олигархам, нужно лично приехать к себе домой, сходить, предоставить правоустанавливающие документы в органы, регистрирующие такие правоустанавливающие документы. И только после этого, если э, эта структура или этот человек не принимал участие, он докажет, что он не принимал участие в финансировании агрессии, ему его собственность может быть возвращена. У нас, конечно, будет создан федеральный округ, так же, как, в принципе, во всей России. Будет создан федеральный округ, который будет включать в себя новые территории и вновь присоединенные территории, освобожденные от украинского нацизма. Когда президент примет это решение, я не знаю, это сугубо его прерогатива. Тут не Госдума и не Совет Федерации, здесь именно решение президента. Когда он примет это решение, то будет создан федеральный округ и будет создана и должность это под конкретного человека. Я думаю, что это должно быть в ближайшее время. Мощность ударов. У нас наше тактическое ядерное оружие в три раза мощнее, в четыре, чем использованные американцами бомбы против Хиросимы и Нагасаки. В три-четыре в четыре раза. У нас по количеству их в разы больше. И на Европейском континенте, и даже если американцы привезут свои из США. У нас все равно в разы больше. Но если дойдет, не дай бог, да. Что бы очень не хотелось, я перекрещусь, вот, то тогда, вот вы сказали, мы сократим жертвы, но они могут взрасти без, до бесконечности. Это первое. А второе, конечно, эти же самые европейцы должны будут задуматься, если значит, те, с кем мы будем обмениваться такими ударами, не будут существовать. Вяжутся ли американцы в этот обмен ударами уже на уровне стратегических вооружений или нет? Я очень сомневаюсь. И европейцы тоже должны об этом подумать, это безусловно. Но, но я все-таки исхожу из того, что до этого никогда не дойдет. Если следовать тем рекомендациям, которые прозвучали от вас, если мы хотим это сделать максимально быстро, то нам действующего контингента недостаточно. Но мы придерживаемся, как я сказал, другой тактики. Мы выдавливаем противника из тех территорий, которые должны быть поставлены под наш контроль. А в этом смысле у нас нет никакой необходимости проводить мобилизацию. Мы этого не планируем. Потому что в прошлом году, мобилизация, которая у нас прошла, мы призвали 300 тысяч человек. Но в прошлом году, без всякой мобилизации, добровольно наши мужчины, наши люди, настроенные патриотично, добровольно пришли в военкоматы и подписали контракты с вооруженными силами. Их было свыше 300 тысяч человек. Свыше 300 тысяч. <звы> в этом году. В этом году. А, вот с начала года а, военкоматы пришли и подписали контракты свыше 160 тысяч человек. Каждый день у нас где-то тысяча с лишним приходит в военкоматы добровольно. Вы знаете, вот, вот когда, а, когда мы видим, что такое русский характер, что такое а, характер российского гражданина, понимаем это и опираемся на это, нам никакое атомное оружие не нужно для окончательной победы. Конечно, правительство что-то делает, и мы гордимся тем, что оно делает. Слава тебе, Господи, начало делать. Но, между прочим, начало делать только, когда петух клюнул. Потому что до того, пока петух не клюнул, ничего не происходило. Петуха отправим в суп. Нет, теперь Нет. Потому что он курочек не топчет. Зачем он нужен, этот петух? Сегодня в России рекордно низкая безработица. В апреле она составила всего 2,6%. Что особенно важно. Мы сократили ее, так называемую структурную компонент. То есть значительно снизилась молодежная безработица и безработица в тех регионах и населенных пунктах, где она была исторически высокой. Еще 15-20 лет назад главный вопрос состоял в том, как найти работу, а сейчас где найти кадры. В этих условиях важно перенастроить систему профессионального образования на запросы рынка труда на подготовку современных, востребованных специалистов, создать возможности для работников повышать свой профессиональный уровень в течение всей трудовой карьеры. Для этого мы формируем прогноз кадровой потребности отечественной экономики. На его, в его, основе, тр, на его основе трансформируем и систему профессионального образования и развития. К концу текущего десятилетия на нашем рынке труда должна вырасти доля квалифицированной занятости, то есть специалистов, работающих на производствах с высокой добавленной стоимостью, а значит и с большей заработной платой. И я повторю, задача системы на развитие кадров – обеспечить такую трансформацию. любят скосить от армии. Ну, скосишь от армии, потом не знаю, кто, на ком ты женишься. Сегодня девчонка хочет, чтобы был рядом с ней мужик. Не послужил в армии, не пройдя вот это. Ну, я считаю, это не мужик. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому тіліку, не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вона це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують, а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. Ребята, коротше, фішка. Це тільки в Росії може бути. Коротше, от красили-красили вагон. Хтось красил, красив вагон. красил красив вагон. Хопа. вместе с говном покрасили. Вот это да! Глава Роспотребнадзора назвала жалкую пародию на Макдональдс флагманом здорового питания. На самом деле большой проект совместный по изменению политики в, э, вкусная точка, но мне кажется, что мы сейчас с вами переживаем очень важный момент, момент рождения нового флагмана здорового питания. Плесень в бургерах помогает с кариесом бороться, а зажаренные мухи в картошке фри являются богатым источником минералов и витаминов. И точка. Едем, короче, мимо булочной. Говорит, останови булочку. Говорит, взять хочу. Целый пакет набрала. На иной раз поражаюсь людям. То я крузак купил, то я кафетерию купил. Ну, кружаки вот, в нормальном состоянии от пяти мультов будет. От пяти, там, пять сем миллионов. Кафетерия тоже недешево, да? Які бабки я це все купив. Ну, мені подобається. Ви мені льстите, що я не встікліт. А я вот. сб'єю такою. Неприємна. Хто додивився до кінця, то сьогодні від нас отримує зіроньку, у тому числі, яке у нас, сталевих нервів. Ви, друзі, які щоденно прокачуєте свої скіли. І ми вас із цим вітаємо, тому що. Все те терпіння, якому ми навчилися. весь цей аналіз і критичне мислення обов'язково допоможуть нам легше пройти увесь непростий шлях до нашої перемоги. Не забувайте коментувати, почути і побачене. Обов'язково лишайте нам сподобайку, тому що тільки так ми можемо розповсюджувати цю зібрану інформацію. Ну і звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.